Здравствуйте, с вами передача «Экспертная думка». И сегодня у нас в гостях интересная личность Александр Корчинский, генеральный директор Технова. Добрый день, Александр. Добрый день. Александр, ваша оценка работы Черниговской ТЭЦ и насколько она технически готова была к зиме? Ну, наверное, правильнее все-таки было бы, чтобы оценку работе ТЭЦ давал не я, как ее непосредственный руководитель, а как те, кто пользуется этой услугой. Вот, но коль скоро вопрос адресован мне, я попробую на него ответить максимально, максимально искренне. Ну, с учетом того, что отопительный сезон 2013 14 года начался на добрых 10 дней раньше, чем он должен был бы начаться по плану, и мы подали теплоноситель туда, куда его просили подать, согласно распоряжению э, мискового головы, и сделали это оперативно, ну, примерно в течение суток, хотя обычно это занимает двое-трое суток, то, исходя из этого, можно утверждать, что предприятие было готово. Ну, кроме того, был выполнен очень большой комплекс работ, предшествующий этому отопительному сезону. Капитальные ремонты, модернизация, реконструкция всего генерирующего оборудования. Это четыре пылеугольных котла, один газомазутный котел и три турбины. Кроме того, это ремонтно-восстановительные работы э, по цеху тепловых сетей, 62 тепловых пункта и порядка 150 километров в э, двухтрубном измерении. Это общая протяженность наших трасс. Вот все это было согласно планам работ в прошлом году выполнено. Ну и это позволило своевременно включиться и без порыва, без отключений пройти весь отопительный сезон. Вот, э, предприятие, которое я имею честь возглавлять, это ну, достаточно небольшой сегмент с точки зрения э, скажем так, общего, общей доли в производстве. Вот, к тому же э, ТЭЦ отличается от ТЭС тем, что мы выпускаем тепло и электроэнергию. ТЭСы выпускают только электроэнергию, ну и, соответственно, атомная станция и гидроэлектростанция, они тоже работают. Только на один продукт, это на электричество. Вот. Говорите все отрасли, но ну, я не возьмусь, для этого есть министерство. Да, вот давайте остановимся только на Чернигове. Давайте остановимся на Чернигове. Тогда небольшой экскурс в историю. Э, в первую очередь ТЭЦ была введена в эксплуатацию в 1961 году. Несколько лет назад, по-моему, теперь это уже три года, мы отмечали ее 50-летие. Соответственно, э, технология... Того оборудования, которое мы сейчас эксплуатируем, она имеет еще более почтенный возраст. Состав оборудования. Четыре пылеугольных котла. Соответственно, пылеугольная технология. Имеется в виду подсветочный газ и уголь горят в топке котла. Есть еще один котел 74 года выпуска. Это газовый котел, газомазутный котел. Вот, но на мазуте мы уже давно не работаем. Он газовый. По факту, с учетом реалий сегодняшнего дня газ не просто дорогой, а очень дорогой продукт, к тому же еще и дефицитный. Вот, поэтому именно этот котел мы стараемся использовать по минимуму. Вот, это позволяет нам ну, за последние три года достаточно существенно сэкономить ну, примерно в полтора раза общее потребление газа. Вот, э, хорошо это или плохо. Ну, с точки зрения экономии дорогого газа это, конечно, хорошо. Вот, э, с точки зрения м -м, самих работ на газу работать легче и проще, чем на угле. Значительно больше изнашивается оборудование при работе на э, пылеугольном топливе. Э, ну, к тому же там есть определенная технология подачи этого угля, измельчения его в пылеобразное состояние и, соответственно, подачу в топку для горения. Вот. Так вот, если не вдаваться в такие глубокие технические детали, то оборудование при работе на угле изнашивается значительно выше. Соответственно, и возрастает э, доля затрат на его восстановление и поддержание в рабочем способном состоянии. Таким образом, два фактора. Во-первых, возраст почтенный, ну, сам по себе предусматривает большие вложения. К тому же, когда мы уходим от газа и начинаем работать на угле, износ получается еще больше. Ресурс пыли угольного котла это 250 тысяч часов. Этот ресурс был отработан несколько лет назад. Что это означает? Означает ли это, что оборудование дальше нельзя использовать? Если в него не вкладывать денег, то, конечно, оно уже давно перестало бы выполнять те функции, которые сегодня реально выполняют, и результат этот вы реально чувствуете. Вот. Но с учетом тех вложений, которые производятся, ежегодных, вот, то это вполне нормальное рабочеспособное оборудование, ну опять же повторяюсь, вы как потребитель это можете на себе ощущать. Кран открываете, горячая вода, зимой э, горячая батарея. Значит, оборудование работает. Мы за температурой вынуждены смотреть зачастую. Даже в тех квартирах, которые тупиковые или какие-то дальние районы, мы специально либо с помощью гидравлических режимов, либо непосредственной температурой доводим это до санитарных норм. Ниже санитарных норм не бывает. Если такое случается, у нас круглосуточно работает аварийно-диспетчерская служба, туда обращаются, наши специалисты немедленно выходят. Ну и так, наверное, 99% жалоб удовлетворяют сразу. Кое с какими приходится работать отдельно. То, то ли гидравлика, то ли подъем температуры. Ну и редко-редко бывают необоснованные жалобы, когда люди просто получают удовольствие, что кому-то что-то пишут. Скажите, сегодня на пресс-конференции мы говорили о котлах нового поколения, которые сейчас вы хотите внедрять. Можете как более детально на этом моменте остановиться и рассказать? Да, могу, конечно. Значит, что мы сегодня имеем? Мы сегодня имеем котел, который работает э, с измельченной до пылеобразного состояния э, угле, и который, для горения которого надо постоянно подсветка газом. Вот эта вот смесь горящего газа вместе с углем обеспечивает полноценный процесс сгорания и естественно этот котел все время нуждается, пусть в относительно небольшом, но тем не менее в газе, вот, который сегодня, как я уже говорил, мало того, что становится дефицитным товаром, к тому же цена на него растет так, что мы даже сложно за ней следить и сложно прогнозировать, что будет через там год-два через несколько лет. Котел СКС, значит, в чем его м -м, преимущество? Значит, ну прежде всего он гораздо более экономичный, раз. Во-вторых, он не требует. Простите, в... а вот в цифрах, насколько экономичный? Сейчас, сейчас. Значит, он во-первых более экономичный, это раз. Значит, для того, чтобы говорить о цифрах, ну, я не хотел бы сейчас забегать вперед. Буквально через несколько дней мы это все презентуем. Вот, там будут приведены цифры, какое потребление на действующем оборудовании есть сейчас. Вот так называемый удельный расход, какой удельный расход будет у этого котла, сколько он в абсолютном измерении будет э, потреблять топливо. Что он будет выдавать взамен, какое количество э, перегретого пара, какое количество гигакалорий, э, если вы с вашего позволения, чтобы не Вы хотите выдержать просто интригу, я так понимаю. Э, Но ну, если хотите, то да. Вот, ну, ф, будет не очень корректно, если я начну это рассказывать сейчас, а не на той презентации, которую мы планируем провести. Вот, ну, так, так, наверное, будет более правильно. Ну, в формате, в принципе. Да. да, это будет в формате, как вы говорите. Значит, итого, этот котел, он более экономичный, у него коэффициент полезного действия значительно выше, чем у технологии пылеугольной. Соответственно, себестоимость продукта, который мы выдаем, это прежде всего тепло, будет А ниже, Б она будет стабильная. Ниже, потому что КПД более высокий, вот, а стабильная она будет, потому что нет привязки к подсветочному газу. Вот. И еще очень важный момент, этот котел он гораздо более экологичный с точки зрения выбросов. Сразу могу предвидеть вопрос, который вы задаете, а за счет чего? В самом названии этой технологии циркуляционный кипящий слой. Значит, в кипящем слое происходит многократное за счет циркуляции сгорание топлива. Соответственно, если какой-то уголь не успел, какие-то частицы, измельченные частицы угля не успели сгореть пер, в первый раз, то за счет того, что они попадают по принципу циркуляции второй третий раз топку котла сгорает максимально основное количество подается то которое не сгорело оно подается еще раз плюс подача свежего за счет вот этой вот многократной циркуляции топливо сгорает максимально полно отсюда КПД и отсюда выбросы а скажите цена нового котла если ну, если или хотите все-таки оставить да. хотим, а ос это? хотим оставить для презентации ну, в принципе, это укладывается в то, вот что мы в свое время два года назад презентовали. Вот мы где-то в этих параметрах будем находиться. Не, просто, я просто ну, смотрю опять-таки а котлы чьего производства вообще? Вот правильный вопрос. Значит, ну, тут есть несколько вариантов. Можно выбрать китайские. Вот. Причем Китай он делится как бы на два Китая. Тот, который выпускает государственный сектор, это качественная продукция. Вот. И э, тот Китай, который, скажем так, частный сектор, к сожалению, та продукция массовая, которую они выпускают, в том числе техническая и технологическая, она на порядок ниже. Вот. Можно останови остановиться на Европе, мы отдаем предпочтение Европе. Вот. Она будет, наверное, несколько дороже, но с нашей точки зрения более надежна. И опять же, на эти вопросы более подробно наши технические специалисты ответят во время презентации. Вот. Э ну, вот так. Я так с надеждой просто подводил вопрос, чтобы вы сказали, да вот у нас на Украине выпускают. Э -э Нет, не совсем так. У нас на Украине это котлы, к сожалению, никто не выпускает. Вот но и сам котел, его придется покупать за рубежом. Это однозначно. А вот все, что называется обвязка котла, это общестроительные, инженерные, это э, вся м, электрическая, это вся киповская часть, это вся обвязка трубопроводами. Вот это все можно будет сделать за счет предприятий, которые работают на Украине. Вот именно поэтому, возможно, вы зададите еще один вопрос, э, я на него заранее отвечу. Мы когда презентовали, э, в презентации участвовали чешские специалисты. Вот. На сегодняшний день в, в качестве проектанта мы выбрали э, отечественный институт. Вот. Их, собственно, Украине можно по пальцам пересчитать. Это один из ведущих. Они сами себя презентуют через пару-тройку дней. Вот. Специально выбрали украинский именно для того, чтобы, э, выбирая импортное основное оборудование, всю обвязку к нему можно было максимально взять отечественную. Вот, поскольку иностранные специалисты, они вплоть до того, что, наверное, попытались бы привезти нам иностранный бетон. Вот, это, а, дорого, или наоборот, б, дорого, а, не дает возможности развиваться отечественному производителю. Вот, вот эти вот факторы, мы поэтому и выбрали наших. А вообще, вот, есть ли сейчас вообще проблема с поставкой газа к предприятиям или, например, к рядовым пользователям? Ну, вы знаете, именно в данную минуту количество газа которое потребляют предприятия оно сильно ограничено нашим правительством сильно ограничено вот. но поскольку мы и так этим путем уже идем не один год вот, то у нашего предприятия лимиты есть но это лимиты которые нак нафтогаз выделяет всем действующим предприятиям по декаду политика по использованию газа по отношению к предприятиям сейчас может ужесточиться так она уже и сейчас уже встречается, сокращают количество газа. Но ну, я думаю, одной из причин, почему отопительный сезон закончился раньше, это как раз экономия газа. Я так думаю. Вот поскольку, ну, правильно говорил Петр Михайлович, с точки зрения температуры можно было бы еще поддержать в другой но... Моя детская мечта, чтобы вообще область была автономная. Мы вообще располагаем какими-то залежами газа или сланцевого газа или угля или торфа, чтобы мы могли вообще вот на 100% себя обеспечить, если завтра нам Россия перекроет вентиль. А, Но ну, в области торфа достаточно? Да, га... Ну, как мы сегодня слышали, это надолго, только ему, к сожалению, на сегодняшний день нет такого высокотехнологичного применения. Он лежит как некий запас, а действующее предприятие этот ресурс пока, к сожалению, никак не используют. Вот. Но, вы знаете, может быть, и не стоит ставить вопрос относительно того, насколько область может быть автономной или не автономной. Мы живем не только в области, мы живем в Украине. Газ в Украине, есть газ собственной добычи. Вот. Это где-то порядка, насколько я знаю, 20 миллиардов кубов. Потребление наше годовое где-то порядка 55. То есть все остальное мы покупаем. Вот, но при этом у нас есть свой уголь. Вот, если говорить о нашем предприятии, то, то обстоятельство, что э, Украина богата углем, для нас очень хорошо. Мы, я уже говорил, мы газ всячески стараемся сократить, даже в той технологии, в которой сегодня работаем. Э, технология, которая появится у нас после того, как будет. Закончено строительство, но, к сожалению, это будет не завтра, разумеется. Вот, но, тем не менее, мы от газа практически вообще уйдем. А вообще, вот, есть ли тенденция, например, использовать какие-то комбинированные технологии? Вот, то есть, ну, например, там, для использования газа, например, для использования угля и так далее. Может ли это удешевить еще больше, нежели использование какого-то одного источника? Ну, вы знаете, вот мне известна так называемая пылеугольная технология. Есть водноугольная технология, но она тоже использует газ. Технология циркуляционного кипящего слоя, она наиболее экономичная. Но, во всяком случае, мы достаточно тщательно это прорабатывали. Какой-то другой технологии, более экономичной, менее затратной, мы не нашли. Причем не только с точки зрения... Э, экономики не только с точки зрения не только с точки зрения себестоимости, но и с точки зрения экологии. Это тоже важно. Когда-то речь шла по поводу строительства новой современной станции. Вообще сейчас как-то вот эта вот разработка идет или нет? Ну вот тот новый блок, который мы хотим сделать, это и будет первый этап. Дело в том, что этот котел, ну, по его мощности, он сможет ну, практически заменить, во всяком случае, с точки зрения тепла, то оборудование, которое есть. И мы собираемся его использовать 11 месяцев в году. И только один месяц, когда ну, оборудование оно требует, разумеется, даже новое оборудование требует обслуживания. Вот тот месяц, когда мы его будем обслуживать, будет работать старое оборудование. Это будет еще не завтра. И именно поэтому сейчас это старое, так называемое, старое оборудование надо поддерживать в хорошем рабочем способном состоянии. Ну, знаете, у меня все-таки мысль одна посетила по поводу того, что когда вы эту всю систему запустите, надо будет как-нибудь к вам прийти в гости и научно это все дело посмотреть. Поэтому я Пожалуйста. надеюсь, проведете Пожалуйста. для нас экскурсию. Без проблем. Ну а вам в любом случае спасибо большое за интервью. Ну и успехов в вашем нелегком труде. Да и тем более уже 61 го года вы сказали, да? Станция, да, первая очередь. Ну, ну тогда счастье и здоровья вашему старичку Спасибо. Спасибо. Ну а с вами была передача «Экспертная думка» и до новых встреч в эфире.